Не бейте, не бейте, просто успокойся. Конечно, конечно нельзя. Сейчас прикиньте, меня пиздец. Мне спальня то есть. Давай затем. Скажи, пожалуйста. Друг, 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 друг. Успокойся, успокойся, успокойся. Меня пусть. Успокойся. Я попрошу, пожалуйста. Успокойся. Такое звание мысли, документы свои пассивные. Пред'яви документи. Хто Раскаж, ти? І розкажи, будь ласка, чому ти блокуєш проїжджу частину? Ти ти спробував де ДТП. ДТП? Ти спробував де теп? Він поламався? Ти Но ваш ваше речи ви ну, не трогает. Чему вы выбегли на крыше из-за вас? Из-за вас? Прийдув... Ну, прийдув... ні. ну погано, погано. Ні. Вот и все. Что это такое? Что это такое? Я, я б... человеку пробовал помочь. Ты меня не фоткаешь. Я имею право. Не, nee, я вообще... Сейчас Бля, стой, стой, Дим, Дим, Смотри, смотри, смотри столь. внимательно. Можно я возьму? Тебе не нельзя У меня здесь все мои... Так что мне тебе Я тебе отдаю Видишь? Видишь? Смотри внимательно. Да не надо мне ты... А ты, блядь, даже читать, походу, не умеешь. Я умею все, поверь. Документы покажи, пожалуйста. Видел? Я... Покажи документы. Я сейчас отдаю все документы. Покажи документы. Покажи документы. Не, не покажу. Они говорят, что тусы снимали, бегали бег

Да да звони, звони и надо, пускай будешь. А кому вы звоните? Да не важно, не важно, дядя. Не да, важно. То кому я звоню? Сейчас посмотрим. Я тебе право, вы малы, бегать и по проезжей частине. Кто ты такой? Да. Кто ты такой? Вообще. Это журналист. Читать умеешь? Журналист, да, Два. давай, я вот так. Вдруг сзади держать. Покажи мне. Да ты мне не тычь вот эту камеру. Руки. Василь, вот ты, ш... ты мне покажи мне свою. Ручка ты ручка мне Стань, к силу, успокойся. Ты мне ксилу говорю, покажи. Ты мне не тычь вот эту камеру. Да, вот, вот так, вот так, давай. Можно я? Э, не, не э, можно. Ну, вот, забери, пожалуйста. Забри, сядь. Забери, забери, пожалуйста, вот эту хрень. Парень, я Парень, тебя... снимай, правильно делаю, снимай. Mm -hmm. Снимай. А ты останься, Блядь, сука, из-за... Роман Васильевич. О, хорошо. Да. Сейчас, Роман. Да? Да Если это так, Ну ты меня на ты, дядя! Ты понимаешь, что против тебя есть закон! Кто ты такой вообще? Кто вас бросал на землю? Кто бросал на землю? Ты! Он не бросал на землю. ты, ты... меня бросил только что на землю. Роман. Ты уебал мой ноут в землю, дядя. Ты что, охуевший? Скажи мне, пожалуйста. Ты сильно охуевший. Или кто ты такой? Забери камеру. камеру свою. Я журналист. Я сейчас тебя разобью Это корреспондент, он имеет полное да. Покажи к Он уже ее показывает. Сейчас, пацаны.

а? Прохожие. Я сидел. Я А вы не видели там хоть Свидетели еще полностью вся остановка. Не хочешь убить через свою частину? Я милицию позвал уже. Зачем ты меня бросал на землю? Кто ты такой? Он вас не кидал на землю. Он меня. Він вас не кидав Як на землю. Ви краще розкажіть, навіщо ви вибігли, і, і, що вас, там... і за вас залишила дорожньо транспортна пригода. Э, поводами, э, завдяки э, ловкості і вмінням водія він зміг за тормози загармувати пари. Я говорю те, що ми бачили. Свидок всех. Люди всі там свидетели. Я свидочник. Вот свидетельство Ж4 свидетеля. На той я, стороне Ви вот Вы погрожите журналистам. Вы журналисти погрожены? Я свидетель. Це это угроза журналісту, пряма. Это угроза журналісту, ребят. Вы, вы, в шанс. В шанс. вы не имеете права угрожать журналисту. Кто он такой? Журналист. Он, он журналист, я он показал посвящение я журналисту. журналисту. Я вам показываю. Я, я вам показываю. Вы не правы. Александр Базар. Можно зараза брать. Давайте. Привет, милиция, милиция разберется. Это милиция. Ваши. Не, с журналисты, у меня право снимать. А кто Моя Мое право там? снимать. Журналист, приди, приди, да. приди вы, пожалуйста. Я уже вы, приди вы. На камеру, на камеру пусть вы, покажи. на камеру. придевы. вы. Ну на камеру показывай. Ой, бачите? Рома. Посвящение журналистов. На камеру. Посвящение журналист. Я с особо опостами, с особо опасными. С особо опасными, да, работаю. Звони. Звони, кто вы, Кто вы? Кто вы? Представьте. Сержант, блядь. Я работаю? Так, скажите. Де служили? Тому що ти журналіст, але не добре Якщо ви службова особа, то представтеся. Я працюю, не важливо, я сержант. Так, ти міліціонер, де ти працюєш? Да. Так, я міліціонер. А що я думаю? Я... Так, так, в якому районі ти робиш? А що я думаю, ти робиш? Тобто ви покриваєте так, своїм офіцерським званням для того, щоб я для скрити свідство злочину. Я так? Хто ти такий? Ви прикриваєте службовим положенням? Я не бачу. Я не бачу. Так, ви прикриваєте. Шановні, шановні, шановні.

Опасного, блядь, приступа, ну, а добро. Люди, извините добра. меня, ну скажи, пожалуйста, а, а, только... вы снимали, не, я не, не снимай, я тебя прошу. Может, ты человек, государственной службы, и журналисты так полное право снимать. Снимай, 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 снимай. Мы стоим возле вы. Задержите его, задержите. Да он... Ой-ой-ой. Понял, на стоит, только как ехать на Киев? Да тут дай уже дай сотрудники дай милиции за ним побежали, дай понял? Дай тут дай такое творится. Ну, короче... Сейчас я тебя, может, увижу. А ну, стой, сейчас. Ты не видишь, сотрудники милиции побежали? О, смотри. Видишь? О, выходи, выходи, выходи. Сережка! Спасибо, лайк, там есть. Что, что? Да. А куда? Ой, блин, не, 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 наверное, мы сюда не выйдем. Почему? С той стороны. Так, а что он твой?